Всем здорово, ребята. Выполняем очередной донат от Вячеслава Телеграма на Видосян крепкая голубизна. О боже. И там что-то по-английски. Что-то Versing, Mortal Kombat, Sound Effects. Я надеюсь, там ничего такого жесткого не будет, чтобы я охеревал. Погнали. Какой же гандон этот Люкенг, да? Да. Такой же, как и ты. Мне не нравится твой тон, Кунг-Лао. А мне не нравится то, что ты мне 7 лет долг не возвращаешь, Рейдан. Я тебе уже 7 лет говорю, что верну. Что ты за мразь? Вообще, куда ты эти деньги деваешь, а? Расплачиваюсь с теми, кому должен. Слушай, хули ты орешь, а? Лучше дай мне денег в долг. Аба, Рейден, с тебя не охуевать, себя не уважать. Почему Люкенг поставил мне такого подлого напарника, как ты? Мне должно 90 лет исполниться, чтобы ты мои деньги вернул. Как вон тот старик, ты ему, кстати, тоже должен. Пошел он нахуй, ему деньги не нужны, он скоро тяпку откинет. А я в качестве расплаты Похоронил. везде закопаю. Какой ты щедрый. Не слишком круто на такой плодородной земле его закапывать? Если хочешь, и тебя закопаю вместе с ним. Ладно, пора ужинать. Кто последний довезет эти тачки, то тухлое яйцо. Кто последний, тот тухлое яйцо? Ха! А кто первый, тот жрать будет это тухлое яйцо. Холя! Оба! Ну что, Рейден, готов жрать тухлое яйцо? Тебя, что ли? Это опять петрушечный чай. Прикиньте, скажут. Аромат петрушевого чая. Сука. Слышь, дай в долг. Я этой старой кулеме денег давно торчу. Заебал. Кунг-Лао, нахуй пошел он отсюда. Ну, пожалуйста, бабуля, я заплачу за него. Лучше уводи его, сейчас Субзера придет. Ты ему тоже должен? Пошли, пока он не пришел. Рейден, блядь! Пришел. Я тебя 7 лет искал. Субзера, я прикрою тебя! Суки, не смотрите на моего любимого Сабзиру! Скорпион, заткни пасть! Прощай, Рейдан! Кунг-Лао, по-братски, займи совсем немножко. Да нет у меня денег, Рейдан. Займи ему денег, Кунг-Лао, а не то! Я отхуярю его здесь. Знаешь, что я тебе скажу? Хуярь. Хуярь его! Хуярю! Что за... Прикольно прыгнул с таким словом. Смотрел на моего любимого Сабзиру, я за это тебе ногу оторву! Ресторан закрыт, Эрмак. Меня зовут Смоук. Что ты пиздишь, ну псайбат, блядь? А? Ты чё, бля? Охуела? Я Смоук! Ни хрена! Зачем ты ее скинул, Кунг-Лао? Это не я! Она мертва. Кто ее скинул? Старую отхуярили Кажется, жестко. рептилия. Нет. Ну псайбат. Вам не надоело драться? Старая симулянка. Я вас сделал колхозниками, вы почему урожай не собираете? Ты видел то поле? Ты чё, дурак? Рейден прав, что ты с нами сделал, Люкенг? Почему Скорпион влюблен в меня? Субзера, не говори так! Подожди, я не понял, они что, голубые? Только я голубой. Сабзира! То есть костюм у меня голубой, а не я. Короче, отныне вы будете решать отношения на шахматной доске. Что угодно, лишь бы не это капустное поле. Согласен, Рейден? Если ты мне в долг дашь. Сука. Я тебе ща в рот дам! Ладно. Будете играть в шахматы наспор и повышать свой интеллект. Наша группа гораздо умнее этих колхозников. Ты самый лучший, Субзера, я всецело доверяю тебе. Нам нужно проявить себя так, чтобы нас запомнили. Ты вообще кто такой? Да я же говорил, меня зовут Смоук. Рот закрой нахуй.
Кто ты? Субзеро, с кем ты разговариваешь? Конечно же, с тобой, Скорпион. Тут больше никого нет. Ты понял? Тебя не существует. Ну что ж, команда Субзеры проиграла. Субзери. Теперь вы должны угостить нас петрушевым чаем, а петрушка растет высоко в горах. Я пойду один без Скорпиона. Но он же твой друг. Да, хотел бы иметь такого друга в жопу. Я могу с вами пойти. Убери свой пальчик от моего Субзеры. Ты с Рейденом должны закончить собирать урожай на бесконечном поле. Если закончите. Хреновые дела, это петрушку хорошо охраняют. Я какой-то звук сзади услышал. Кажется, это дует ветерочек. И он должен утихнуть. Как же я люблю петрушевый чай. А меня? Ты меня не любишь? Бля, ты видишь, что нас слышат? Да ладно вам, ребята, я никому не расскажу. Справа какой-то звук. Скорпион, проверь, что там шумит. Субзеро, все чисто. Да я вижу. Нихера, откуда ветер дует. Эй, пацаны, вы Откуда ветер поосторожнее, дует? беспилотники тут летают. Пацаны! Вот он. Ай! Ебать! Эх, черт, а! Ничего себе! Субзеро, что это такое? Что, не видишь, болван? Это самовар с петрушевым чаем. Отлично. Я пойду сахар поищу. А мы здесь постоим. Что? Ты это о ком говоришь? Я здесь никого не вижу, кроме тебя. Скорпион, он меня ненавидит. Да нет, он самый хороший и самый лучший человек. Я тебе кукол, что ли, Скорпион? Как ты мог изменить мне с этим воздухом? Субзеро, это я про тебя говорил, что ты самый лучший. Я люблю тебя и хочу лизать только твою сосульку. Ты ее отлижешь в последний раз. Субзеро, нет. Сдохни, пидор! Прекрати! Субзеро, не надо, прошу! Руку нахуй! Прекрати! Субзеро, не надо! Остановись! Ты мерзкая потаскуха! Сабзиро, я люблю тебя! Я тоже себя люблю! А тебя ненавижу! Ненавижу! Сабзиро, остынь! Стерва! Нет, Сабзиро, в другой руке! В другой руке! В другой руке. Я хочу проявить себя! Отойди! Он меня не любит! Как ты можешь с ним говорить, когда его не существует? Это тебя больше для меня не существует! Иди ко мне, любимый! Больше не спам мне на WhatsApp всякую хуйню. Скорпион, прими мои соболезнования. Мне очень жаль, что ты потерял своего любимого Сабзира. Да нет, я понял, что он не настоящий Субзеро. Настоящий Субзеро другой человек. И кто? Мой настоящий любимый Сабзиро — это ты. Да. Ну, что-то тоже прикольненько. Не могу сказать, что офигенно ржачно. Ну, прикольно, да, было. Прикольно вот это ты в другой руке. Прикольно. Да не, прикольно, прикольно. Кстати, что хочу сказать насчет вот этого Mortal Kombat. Я в нее не играл. Я видел просто там немножечко там, трейлер что-то посмотрел, в принципе. И мое мнение насчет этого Mortal Kombat вообще не знаю, что сказать даже. Блин. Мне костюмы их не нравятся. Я считаю, это же первый считается Mortal Kombat, правильно? По который последний самый вышел. И вот я считаю, мы могли сделать лучше костюмы. Я всегда говорю, делайте как в классике. Чтобы человек ощутил ту нотку классики, на чем он рос. Это будет куда лучше. Они всегда все переделывают постоянно. Но там я видел еще, конечно, да, костюмы есть
как из классики. Я только не знаю, это, ну, есть ли вообще это там. Может, просто фотошопили, я не знаю. Говорю, потому что я не играл в эту игру, я вообще не знаю, что там происходит, что там есть. Но вот именно вот эту одежду, то, что показали, мне она не нравится. Я всегда за классику топлю, всегда. Ее, как всегда, почему-то здесь пока что нет. Может, говорю, есть, но не знаю. Но пока что я вот, и судя по этой одежке, эта мне одежка не нравится вообще. Вот такое пока что мое мнение. И почему Скорпион опять победил Сабзиру? Когда Сабзиру уже победит Скорпиона? Они же самых таких два главных врага, на которых ты постоянно думаешь, бля, кто победит. Все. Вот такая вот реакция. Надеюсь, всем понравилось. Ребят, подписывайтесь, кто не подписан. Очень важно. И в чат заходите. У меня все ссылки в описании есть. Удачи.